Привет, Ро. Привет, Шерон. А, понятно. Коза. БЭЭ. Ладно, тогда. Клёвый скейтборд. А, спасибо. Где твои родители? Мама работает на двух работах. Она ушла. Люблю тебя. Тоже тебя люблю. Папы просто нет. Мы тут уже 7 недель. Мои родители любят долгие каникулы. А ты? Нет, мальчики обычно не красят ногти. Но девушки не катаются на скейтборде. Мой папа был тут однажды. О нем много писали в журнале. Это объясняет твою одержимость. Одержим? Ты одержим серфингом. Подожди, я не одержим. Мне не все равно. Это отличается. Знаю, ты тут живешь. Не живу. Будто бы ты здесь живешь. Это просто веселье. Ого. Она взяла много серфбордов. Ваша команда. Начинайте. Если хочешь кататься, как он. Он не будет тут навсегда. Доверься мне. Я умею читать людей. Я здесь начальник. Мы можем быть кем угодно. Я делаю все для нас. Чтобы унижать нас? Берешь, что хочешь. Тут для тебя больше ничего нет. Этот путь опустит тебя. Спустись, подыши.